Да-да-да. Вертолет взорвался, представляешь, с гаража доставал. Ой, спасибо большое. А чё, вас сразу на вертолете не долетели, или вы на машине были? Нет, я сразу на А, машине. сразу. Ясно. Я просто еще начинающий, ну, интерн. А, бывает. Чё. Все нормально у вас? Да вообще все, Вань, спасибо большое. Хорошо. Вертолет жалко нет. Ладно, давай, удачи.